Утро 29 июля в Славянске выдалось скандальным. На сессии Горсовета активисты пригрозили депутатам судом, если те проголосуют за вопросы, которые были обнародованы с нарушением сроков. Спилка Патриота Славянска вчера провела общее собрание и решила, если вы примете эти за, за, э, пункты с нарушением закона, то мы будем их обжаловать в суде, чтобы это понимали. Городська голова Славянська озвучив свою позицію. Так, порушення є, вони були і раніше, і в останні роки теж і будуть. А в нашому регіоні я ще раз кажу, і будуть, тому що у нас є, і вона називається гражданська адміністрація, воєнна гражданська адміністрація, і вона не зря так називається, тому що ми знаходимося в 70 кілометрів від зони бойових дій. І деякі питання, які потрібно в ручному режимі проводити, вони проводяться. Страсти накалились до предела перед докладом исполняющего обязанности главного полицейского Славянска. Напомним, вопрос касался событий 9 мая, когда Нарде по Королевскую зеленкой облили. Я настаиваю на том, чтобы этот вопрос был снят и были положены по закону 20 дней. И через 20 дней рассматривается этот вопрос. С 22 депутатов, которые голосовали за то, чтобы тут сидел Пономарев, никого не наказали. За два роки ніяких слідчих дій проти них не ведеться. 22 депутати сидять отут, які порушили всі. Уже їде, поліція уже їде. Я поліцію визвав, поэтому это пока що дискусія, ще раз говорю. В конце концов, доклад представителя полиции заслушали. Возможно, криминальное согласно действующему законодательству, какие-либо что и как происходит в данном мы не имеем права это разрешать. У самих депутатов при голосовании вопросов не возникло. Также на сессии попросили кабинет министров разобраться с законностью повышения коммунальных тарифов. А пока министры будут разбираться, депутаты изучат вопрос о моратории на повышение коммунальных тарифов в Славянске.